Привет всем на канале Мисс Масса. И сегодня мы делаем коктейль. банановый коктейль от кашля. Итак, вот что нам понадобится: 2 банана и 2 стакана молока, теплого молока. Режем на 3 части. На, давай сама попробуй. Вот. Очищаем. Очищай. Давай. Как? Очищай. Ну давай, очищай. Как? Вот. Получается. Ну вот. Не должно все получиться. Да. Получилось. Так. Получилось. Ты быстрее меня справилась. Молодец. Да. Да. Теперь нам, конечно, понадобится блендер. Это снимать. Эту снимаем. Накладываем туда банан. Держи. Накладывай банан. Бери банан, накладывай туда. Вот. Давай. Угу. И Последнюю. И заливаем теплого молока. Можно я? Давай. Помогай. Все, включать? Погоди. Включать? Нет, погоди, надо закрыть. Вот, закрываем блендер. Все? Тогда включаем. Наверное, все. Вроде бы да. Так, поднимаем. И в бокалы выливаем. Снимаем крышку. Снимаем крышку. Ой! Ничего страшного. Так, наливаем бокалы. Давай вместе с тобой. Давай, вот так вот. Все. Так, второй бокал. Давай, наливай. А ты баты с листа. Посчитаемся? Здесь немного осталось. Пробуем. Вкусно? Очень вкусный коктейль от кашля. Ставь. Лайк, подписывайся на наш канал. Пока-пока.